ஹலோ எவ்ரிவன், என்ன பார்க்குற எல்லா பீப்புளும் கேட்கறது இந்த சிக்கன் ரோட் கேம் நிஜமாலே உண்மையிலே வின் பண்ற கேமா? வாங்க லைவா டெஸ்ட் பண்ணி பார்க்கலாம். இன்ஸ்டால் பண்ணிட்டேன், லோடிங் ஆயிட்டு இருக்கு. இனிஷியலா 5 euros பெட் பண்ணலாம். ஓகே, மெதுவா. ஓகே, போயிட்டே இருக்கேன். ஓ மை காட், பர்ன் ஆயிட்டேன். நோ ப்ராப்ளம், ஃபர்ஸ்ட் வந்து போலாம். ஓகே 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 ஓகே, இப்போ கேன் ஷூட் பண்றேன். ஓ மை காட், ஆசம். 366 euro ஜஸ்ட் குவிக் செகண்ட்ல. நீங்களே பாத்தீங்கல்ல, இது நிஜமாலே உண்மையான கேம் தான். ரொம்ப ஈஸியா வின் பண்ண முடியுது. இதை நீங்களும் விளையாடணும்னு நினைச்சீங்கன்னா இப்பவே இன்ஸ்டால் பண்ணி பிளே பண்ணுங்க சிக்கன் ரோட் கேமை. வீடியோ கீழே டிஸ்கிரிப்ஷன்ல லிங்க் ஷேர் பண்றேன். Дим Димыч, ты как здесь оказался? Мне волшебную палочку подарили. Вот! Класс! Какая еще волшебная палочка? Я не верю. Зря. Она любые желания исполняет. Привет! Это игра «Попробуй не засмеяться». Правила простые. Засмеялся один раз, с тебя лайк, дважды подписка. Погнали! Смотри, не хочу сегодня идти в школу. Стоп! Ты тыщ! Дим Димыч! Только что звонила учительница, говорит, что... Твоя школа куда-то исчезла. Значит, я в школу не иду? Здравствуй, небо, в облака! Здравствуй, юность, облака! Ну да, вместо школы пойдем. Ура! Пиши в комменты, какое желание бы вы исполнили, если бы у вас была волшебная палочка. Я бы наколдовал себе арбуз. Нет, 2 арбуза. Вот это настоящее чудо! Чудес не бывает, бывают иллюзии. А что такое иллюзия? Фокусник достает кролика из пустой шляпы. Темная ночь,
пули свистят по степи. Думаете, это волшебство? Нет. Спрятан в столике, на который фокусник кладет свою шляпу. А в донышке шляпы есть потайная дверца. Технология! Технология! Фокусник просовывает в нее руку, хватает кролика за уши и аля! У каждого фокуса есть свой секрет. А эта палочка все равно волшебная. Хотите, я вам сейчас тоже кролика достану? 100 000! Ой! Не получилось. Ну и кролик. Сейчас, еще раз. 100! Тысяч! О, привет! Если вы не знали, у меня есть секретный канал, где я публикую то, что не могу выложить здесь и на Бобби. Скоро там будут мемы со Шреком, Губкой, Бобом, Лунтиком и другими мультфильмами. Ну а пока что там есть очень ржачный видос с фиксиками. Если что, ссылка на канал в правом верхнем углу или ищи в комментах. Тысяч! 3000! Дим Димыч, может, хватит? А на одной кусачке хватало, а теперь их 3. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которое я испытал сегодня. Ишь, набросились на маленьких! Домой. Сейчас я вас побольше сделаю. 100 000!
Что, испугались? А то смелые за маленькими гоняться. Я большой, как Дим Димыч. Я большой! Ой! Нолик, осторожно! Ой! Как вы такие большие живете? Неудобно же! А я думал, это вам. Дим Димыч, ты готов? То куда, а я по съем. Ой, а почему у нас 3 собаки? А это кто? Ты чего кричишь? Дили-дили-бом, закрой глаза скорее. Мне приснилось, что у меня волшебная палочка. И я вас случайно большими сделал. А мама увидела. Ужас! Я бы тоже закричал. Вот бы мне настоящую волшебную палочку. Мы фиксики. Не верим в волшебников, но верим. Люди часто творят настоящее. Когда-то полеты в небе были несбыточной мечтой. Улетаю на Гаити. А сейчас... Любой человек может взлететь в небо. На самолете. Раньше думали, что на Луну можно попасть только благодаря волшебству. Но космонавты побывали уже и на Луне.